Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Макс, и сегодня в видео я расскажу вам очень полезный лайфхак, который очень помог мне и пригодился в жизни, и хочу поделиться им с вами. Этот лайфхак заключается в том, как очистить ваши наушники Apple AirPods от загрязнения в этих сеточках, и чтобы звук стал чище, и наушники были как новые. Все, что вам понадобится, это, собственно, сами наушники, зубная щетка использованная или просто ненужная, или любая щетка, которую вы можете потереть, стаканчик, вот такая перекись водорода и фен. Итак, что нужно делать сначала? Сначала нужно взять наушники, распутать их и положить вот эти два наушника в стаканчик. После чего взять немножко перекиси и налить в стакан ровно, чтобы наушники покрылись. Оставляем наушники в перекиси и подождем минут 5. После того, как наушники промокли, берем нашу щетку зубную и прочищаем вот так вот аккуратненько наши наушники. Очень тщательно, чтобы никакой грязи не осталось. Так как перекись разъедает серу, то не бойтесь, что ваши наушники испортятся. Это не вода, и перекись ничего с ними не сделает. Этот способ проверен на личном опыте, поэтому не бойтесь, я вам не посоветую ничего плохого. После этого, как наши наушники прочищены, чтобы они высохли и не было никакой влаги, берем фен, подключаем и просушиваем их. Просушиваем наушники тщательно, чтобы никакой влаги не осталось. Можно их немножко потрясти, и чтобы ни одной капельки не осталось. Вот и все, ребята, после этого ваши наушники станут как новые. И когда я сам проверил этот способ, он очень меня порадовал, потому что наушники действительно стали звучать гораздо громче. Если раньше я музыку слушал на полной громкости и было мало, и звук был какой-то глухой, то сейчас я слушаю музыку на половине громкости и вообще больше не нажимаю полную громкость. Поэтому, ребята, ставьте лайк, если вам лайфхак этот был полезен. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропускать новые видео. Рассказывайте друзьям про этот лайфхак и пишите в комментариях, кто попробовал, помогло вам или нет. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.